Монтирую, значит, я свой Светогор. Снял нижний рычаг. Выпрессовал с него сайлентблок. У меня уже был куплен комплект, приобретен на 2141 Москвич. Распаковываю его и вижу в нем вот такой вот сайлентблок. Какой-то разборный. С отдельными вот этими солнышками. Вот так вот это все выглядит. Это, видимо, от 41-го Москвича. Я думал, что у них рычаги одинаковые. Оказывается, нет. Вот так вот. Век живи, век учись.